Зачастую в весеннюю солнечную погоду горожане начинают сжигать мусор, не задумываясь о последствиях. Они наводят порядок на садовых и дачных участках, где сжигают мусор, сухую траву, порой создавая пожароопасные ситуации. Если за огнем не следить, то пламя может распространиться на большие территории и нанести ущерб не только полям, но и жилым домам и надворным постройкам. На сегодня у нас засушливое время, дождей нет. Вы знаете, что снега было мало. Вода скатилась, и сейчас бурьян прошлогодний, трава вся высохшая, поэтому обстановка пожароопасная нарастает все хуже и хуже. С каждым днем увеличивается число случаев возгорания сухой травы. В Камышлове районе наметилась тенденция к ухудшению пожароопасной обстановки. Только за последний месяц пожарные 16 раз выезжали на ликвидацию возгораний сухой травы. У нас всего пройдено полгектара. Пал там небольшой ущерб, это в районе между госпиталем и поликлиникой. По району уже горят прилично. Вот. Мы меры, конечно, принимаем. У нас пойма профилактическим отжигом пройдена 1,5 недели назад. Вот. Потом здесь за рекой, чтобы обезопасить Бамбуковку и ипподром, тоже отжиг сделан. Опахан Насоновский обворок, значит, Степная. Вот со стороны объездной, там, значит, у нас поля брошены, все заросли бурьяном. Вот, но на сегодня председателем правительства области Власовым запрещены вроде бы отжиги, но тем не менее, если будет погода позволять, мы и дальше будем проводить противопожарные мероприятия, Минполосы. Вот такое состояние на сегодня. 27 февраля 2012 года был введен особый противопожарный режим на территории Камышловского городского округа. Согласно постановлению, в течение периода ограничительных мер был установлен запрет на сжигание мусора, сухой травы и разведение костров в населенных пунктах, садоводческих и огороднических товариществах и лесных массивах. Также введено временное ограничение пребывания граждан в лесах. Отмечу, что нарушение пожарной безопасности в условиях особого противопожарного режима наказывается штрафом. Частное лицо может быть оштрафовано на сумму от 1,5 до 2,5 тысяч рублей. Должностное – от 5 до 10 тысяч рублей, юридическое – от 30 до 100 тысяч рублей. В Камышловском районе создана единая дежурно-диспетчерская служба, которая работает в круглосуточном режиме. Телефон службы 2 51 21. Сотрудники МЧС, администрация города и района призывают жителей быть более бдительными, тем более сейчас, когда сохраняется солнечная и сухая погода. Уважаемые камышловцы, я еще раз обращаюсь к вам. Впереди у нас праздники. Все мы хотим праздновать, хорошо провести время, но давайте все-таки думать о наших лесах. И поэтому все же ограничиться посещением. Если погода не изменится, не будет дождей, лучше не посещайте леса, не разжигайте костров. Светлана Черемных, Евгений Бобры, Камышловское телевидение.